Новый день – это новый вдох, новые надежды, мечты, ожидания, встречи, новые улыбки. Пусть они будут только добрыми, светлыми и счастливыми. Доброе утро, отличного настроения, солнышко в душе. Улыбнись, открывая глаза на рассвете, и порадуйся искренней жизни лучам. Будет серым наш день, или будет он светел, повлиять на окраску под силу и нам. Не всегда, не во всем мы судьбой управляем, и от горя защиты для каждого нет. Но давайте хоть капельку света добавим в каждый миг этой жизни, в каждый рассвет. Кисти и краски возьмем, и себе нарисуем радость каждого утра и каждого дня, и попробуем верить, что даже тоскуя, мы о радости помним, и помним не зря. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Василий, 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 ой, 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 Василий, Василий, Василий! Доброе утро, я. Доброе утро, Винни-Пух. Если оно вообще доброе, чем я лично сомневаюсь. Каждый день просыпаясь, мы купим под сердцем про запас нашу радость и наши мечты. На замок закрываем секретные дверцы и храним наши жизни в плену пустоты. Мы живем, но на завтра отложено счастье. Мы встаем, но душа продолжает дремать. Может, время признать, что, наверное, напрасно мы мешаем сегодня душе помечтать. Развернуться сегодня и новые краски разглядеть непременно в привычных вещах. И в рассветной тиши, и в обыденной ласке, и звонке телефона, и в старых друзьях. Радость нового дня ощутить и запомнить. Не ленитесь, ведь это поможет потом пережить те минуты, когда будет больно, если горе придет в ваше сердце и дом. Улыбнись, открывая глаза на рассвете, и порадуйся искренней жизни лучам. Будет серым наш день, или будет он светел, повлиять на окраску под силу и нам. Давно привычным стало уж явлением, что звезды ярко светят в вышине, на фоне темного безоблачного неба. Они сияют всем, тебе и мне они горят. Их свет неугасимый, пленяет всех живущих на земле, и редко кто пройдет безмолвно мимо, не улыбнувшись яркой звездной мгле. Но все привычное совсем не удивляет, об этом постепенно забывают. И лишь однажды ты себя поймаешь, на мысли незнакомые, непривычные, ты вдруг на небе утром открываешь звезду, что кажется простой и необычной, далекой, близкой, ласковой и доброй, дарящей свет, рождающей мечты, что рушит все непонимания горы, на все взирая с звездной высоты. И я хочу, чтобы утренние звезды, зайдя, не исчезали навсегда. Быть может, молча задал мне вопрос ты, какая это все-таки звезда? Я от тебя ответа не скрываю, тебя я утренней звездою называю. Все будет хорошо, зажжется снова утро, расплавит темноту рубиновым огнем, и вечный часовой, взглянув с улыбкой мудрой, прольет небесный свет над ясноглазым днем. Все будет хорошо, пройдут дожди и бури, пробьется теплый луч, в душе утихнет шторм и заиграет мир безоблачной лазурью, мелодию сменив с минора на мажор. Поверь мне, все пройдет, увидишь, так и будет,
и жизнь карусели пойдет на новый круг. Ведь и тебя, и всех нас где-то кто-то любит. И среди всех сердец найдется верный друг. Новый день – это новый вдох, новые надежды, мечты, ожидания, встречи, новые улыбки. Пусть они будут только добрыми, светлыми и счастливыми. Доброе утро, отличного настроения, солнышко в душе.